Приветствую! Вы смотрите программу «Отражение». Я Оксана Пилькина. У меня сегодня в гостях Алексей Беседин, президент Автомобильного клуба Харьков. Я вас приветствую в студии. Добрый день. И а, сегодня мы будем говорить, а, ну, о разных обстоятельствах, да, о разных сторонах резонансного ДТП на перекрестке Сумской. И Динамовской с участием патрульной полиции. Конечно, мы не суд, мы не можем давать да, каких-то выводов, но, тем не менее, попытаемся разобраться в ситуации, потому что на данный момент очень много мнений и как с одной стороны, так с другой стороны. Вот вы как человек, который преподает, да, который учит водить, который преподает правила дорожного движения. Вот в целом, как бы вы оценили эту ситуацию? Вот объективно. Но... Ну вот потому что, знаете, как сейчас очень много всего. Давайте вернемся изначально. Да, я преподавал, я учил и учу, но только полицейских. Это не мое основное, не основной род деятельности. Я занимаюсь в основном автоспортом. Просто когда пришла вот такая вот пора очень быстро как-то научить и хоть выпустить ребят, то меня привлекли действительно. Мы с автомобильным клубом «Харьков», с командой «Хатаматерспорт» занимались и занимаемся обучением курсантов и полиции действующей. Так вот, давайте к правилам обратимся вот с самого начала с, с тем, что произошло. Вот, глядите, у нас есть ПДД. В ПДД есть 34 раздела. Это самые разные, начиная от разметки, там, скорость движения, повороты, светофоры, ну, что хотите, 34. Но третьим пунктом по счету у нас записано движение автомобилей с маяками, с дополнительными маяками. Да? То есть, насколько важно, важен вот этот пункт, он третий, он не пятый, не двадцать пятый, он третий. Вот. А теперь давайте откроем этот пункт и посмотрим. И пункт 3.1 гласит, что автомобили, оборудованные вот световыми маяками красного и синего цвета, они могут отступать от правил, потом идет перечень, весь это все правила, от которых которые у нас есть, они могут отступать практически. То есть поворачивать где нельзя, ездить с неразрешенной скоростью. Это все разрешено. Но у нас есть оговорка, обеспечивая при этом э, безопасность движения. Вот в чем вопрос. То есть то, что случилось, э, несомненно, полиция ну, внесла, так сказать, свою лепту. То есть э, э, она должна была обеспечивать э, э, это, но получилось именно так, как получилось. Одновременно с этим никто не может сказать, на какой свет они ехали. Я все-таки надеюсь, что на зеленый. И тогда у нас этот данный пункт получается, что они выполнили полностью. А во всех остальных случаях, ну не совсем. А теперь обратимся ко второму пункту. Это 3.2 правил дорожного движения. Там написано, что при виде патрульной машины, патрульной или другой с красным или синим маячком или э, обоями, э, их э, автомобиль гражданский должен их пропустить. Мало того, что пропустить. Если с синими маячками, то пропустить. А если с красными, еще и остановиться. То есть вот второе, почему мы не рассматриваем вообще нигде этого аспекта. Копы убийцы, копы не пропустили копы. А почему мы с самого начала мы не приняли то, что нарушение по-любому было у водителя москвича? Вот на сегодняшний день, если опираться на правила, и у меня лично вот такая именно позиция. То есть э... Мы не будем конечно же и у нас должна быть проведена экспертиза я знаю прекрасно эти технологии они нам определят по ударам и по следам как оно все было с какой скоростью это происходило вот я бы не хотел бы давать вообще бы никаких оценок пока мы не дождались результата в этой экспертизы и следствие сейчас ну наверное тоже должно все-таки опираться прежде всего на это. Ну, а так я сказал, пока я вижу со своей стороны, это э, претензии к обоим сторонам, но э, москвич ну, точно уже не выполнил свои, то, что он должен был выполнить, то есть остановиться, увидеть и остановиться. Я его не подумайте, не обвиняю, я уверен, что водитель просто не видел этой машины. Ну, уже другой вопрос, э, если он за рулем и с пассажирами, насколько он должен видеть, не видеть, обязан, не обязан, но я, в общем-то, уверен, что он их не видел, просто не видел. Все-таки это раннее утро, все-таки перекресток Сумская. Я понимаю, что ну, едешь, никого нету, в общем-то, ты в некотором расслабленном состоянии. И при современном движении вот, достаточно отвлечься до секунды. Вот за секунду уже машина там прошла до 100 метров, представляете? Или не затормозила, или разогналась. Вот. Поэтому произошло все именно так. Прежде всего, я уверен, что оба водителя не видели друг друга. И, и, обвинять сейчас кого-то в чем-то намеренном, ну, я бы не стал бы. И все-таки еще раз повторюсь, экспертиза. И тогда мы уже сможем что-то сказать. Ну, вот смотрите, и нету вывода в экспертизы, нет ничего, однако полицейский, который был за рулем, да, Александр Маматюк, получил достаточно строгую меру пресечения, два месяца в СИЗО, а, что это это все таки вот знаете как ä, называли это сми показательная порка либо это ответ на резонанс который получила это дтп в ähm... вы знаете по моему мнению опять же давайте я сегодня буду отвечать только за себя не за кого mm -hmm. другого и будут приводить те факты которые я точно знаю я уверен просто что это ответ на резонанс, резонанс тех людей, которые этот резонанс сделали. Он получил большую огласку в обществе, у прокуратуры, ну, может быть, понимаю, что не было просто другого выхода, как вот это вот. И мне бесконечно жаль Сашу Маматюка, он нормальный очень парень и все, но Просто попалось так, что вот э, та именно, так как его обрисовали, и причем оболгали, в общем-то, ну, он, я же прекрасно знаю, что он никакой, он не прокурорский, он не владелец джипа, и я даже по характеру повреждений знаю, что не ехал он там 150 км в час. То есть очень-очень и очень много было придумано фактов, которые сделали сразу такую картинку, что, в общем-то, ну, его, наверное, не могли просто вот так вот не, не отреагировать, не закрыть. Вот. Ну, была, конечно, возможность разобраться до того, как вчера утвердили это вот постановление. Ну, все знают, что вчера был апелляционный суд, и апелляция не была удовлетворена, то есть оставили Маматюка еще до конца этих 60 суток. Но я бы сказал, что это не порка, это чисто ответ на то общественное мнение, которое было создано за эти, эти дни. Ну вот вы сказали, что вы знаете этих ребят. Я хочу спросить о другом. Вот общая подготовка Харьковской новой полиции. Потому что очень много в обществе вопросов к умению водить даже, знаете, там в соцсетях ведется подсчет минус приус, да, известная вот эта игра, и еще минус приус. То есть вот почему они так часто бьются? Либо наше общее правило дорожного движения вот как-то не подготовлено к изменениям в полиции, то есть вот не предусмотрено какие-то дополнительные полосы движения для спецтранспорта. Потому что, ну, ну вот почему они так часто попадают в ДТП? У нас нет, в общем-то, такого определения и, на на всем мире даже не существует дополнительных полос для спецтранспорта. Но это, наверное, будет слишком. Видите ли, я могу ответить, наверное, и на этот вопрос, но опять же в своем видении. Они обучались два с лишним месяца. Два с лишним месяца, то есть каждый день я вел у них пары, мы каждый день занимались очередной группой, мы их тестировали, мы их подучивали, мы им ставили в двойки, отправляли на переэкзаменовки. И все-таки, поймите, это обычные мальчики, девочки, будем так говорить, которых вырвали из обычной жизни, но они сами вырвались, но они попали в ту экстремальную обстановку, в которую они хотели. И тут уже, ну, наверное, психика в чем-то не выдерживает, а психики слишком много получается накладок, понимаете, тут я им тогда говорил на лекциях, которые читал, говорю, ребята, у вас главное, что будет, это когда вы попадете за руль вот этого приуса с люстрами и с 12 патронов на поясе, вы главное сохраните, сохраните себя в том, чтобы вот у вас, ну, как бы сказать, чтобы голова не поехала от этого, именно от этого. Потому что они были обычные, а стали, в общем-то, согласитесь, необычные. Тут ты получаешь, ну, вот все такие вот привилегии власти, тебе все должны пропускать и, ну, по большому счету, бояться. Хотя на самом деле полицейские должны и ведут себя, в общем-то, совсем иначе. Они всех пропускают и пытаются всем помогать. Вот, поэтому, наверное, все-таки вот этот вот курс обучения, он был недостаточен для подготовки водителей именно водителей ну мы уже год э, бьемся с автомобильной федерацией мы пытаемся всеми методами э, даже вот э, добровольно мы работаем абсолютно добровольно э, хоть как-то помочь в обучении и, и курсантов и новой полиции уже существующих я абсолютно уверен что в конце концов нам дадут это право автомобильной федерации а опыт у нас весьма значительный и в и в экстремальном вождении и всех э, видов в общем то транспорта и после этого у нас будет, я думаю, уже полицейские гораздо у нас лучше с вождением. Но пока, я думаю, что вот они не справляются с той психологической нагрузкой, которая на них падает. И, в общем-то, я говорю, харьковские группы там были очень сильные. Ребята, и мальчики, и девочки, они водили отлично. Да, был какой-то процент, который водили не, хорошо, не очень хорошо. Они получали двойки и потом не попадали за руль без дальнейшей подготовки. Но вот смотрите, вот эта волна битых приусов, она же пошла по всей Украине. Потому что ну, в Киеве за две первых недели у нас было 44 ДТП. После этого меня привлекли лично в институт милиции, тогда еще милиции, для того, чтобы я проводил практическое обучение и прежде всего тестировал на пригодность. И Харьков это был единственный город, который у которого было наименьшее число аварий. Вы знаете, я даже затрудняюсь э, сказать, что произошло потом. Практически мы за первые 4 месяца, ну примерно, имели 2 аварии, вот за 4 месяца 2, а потом они посыпались как из мешка горох, как говорится. Понимаете, я не могу объяснить вот этого феномена. Вот после моего, так сказать, обучения, после моего тестирования с гордостью, говорил, что вот посмотрите, да, действительно была одна авария, ну, две. А потом они пошли, причем действительно, ну, таким очень широким кругом. И я сейчас не разберусь, не могу разобраться именно почему вот этот Ну, перерыв в некоторых случаях действительно же водитель просто не пропустил специально да, там, перегородил дорогу. Вот какой-то протест у общества был. Ну, Какая-то часть водителей восприняла новую полицию как, ну, я не знаю, как вы знаете, я не сказал, такое. да нет, скорее нет. Вы вспомните вот эти все наши патриотические воззвания, наоборот, все призывали, что давайте им поможем. Вы помните, все там mm -hmm. с ними здоровались, приветствовали там. Нет, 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 я бы не сказал бы. Наоборот, все очень положительно отнеслись к этому. И, в общем-то, да, но были люди, вот этот наш знаменитый дорожный контроль, ну, не сталкивался, поэтому не буду его оценивать, но, кстати, у меня есть люди, которые вот работают против полиции, они настроены все, но из числа тех, которые не взяли в полицию, то есть, в принципе, это, вы знаете, как я что... Ну, не зависть, а они такие же, то есть э, они такие же адреналиновые люди, только с другой стороны. Э, вот, и сейчас есть такое вот это движение, которое против, которое их провоцирует, которое их ловит, и я сейчас даже не готов сказать, что они больше пользы или, выда... или вреда приносят, ну, честно, потому что они так себе ведут, что там не только полицейский, но и нормальный здоровый человек может на них окраситься. Знали ли вы вот, э, семью, которая ехала, и водителя в Москвиче, то Анну, она не его протасов, девичьего водителя? Ну, знаю, потому что, да, девочку эту безумно жаль, она была настолько активная, потому что она у нас в клубе, в э, автомобильном клубе Харьков, а у нее была лицензия пилота, она участвовала в наших соревнованиях, ну, несмотря на свои 18 лет, я уже знаю ее где-то года два. Уже эти два года она пыталась что-то организовать, она пыталась, они уже ехали на последнем соревновании, она на, последнем, э, на последней гонке 8 марта они выехали на таком зеленом москвиче, у которого разъехались колеса, что после этого э, директор автоэнтерпрайза дал без вопросов им новую электромашину, чтобы они выступали на следующей гонке. Э, то есть, ну, Аня очень симпатичная была такая и пробивная. И очень жалко, я уверен, что у нее было действительно большое будущее в автоспорте. И, в общем-то, Аня, она еще зарекомендовала себя как организатор и вожак именно незаконных гонок, именно, как мы говорим, несанкционированных. Но вместе с тем она стремилась в спорт. То есть я думаю, что все равно она бы пришла именно в законный спорт, потому что вот эти несанкционированные гонки, это ну, не совсем можно отнести к спорту. Это скорее такая стасовка, способ времяпровождения, группы по интересам, но это не спорт. А Аня стремилась именно в спорт, и она стремилась выступать, именно получать результаты. И честно, мне очень жалко, что так получилось, ну, ярче такой девичьей личности, вот именно очень такой юной, я не видел за последнее время. А мужа ее я не знал вообще, я только поздравил их со свадьбой, это произошло вот до две или три недели как раз, я не, честно, точно не буду вспоминать, за происшедшим, и я помню, что написал теплые поздравления, получил ответ, э -э и знал, что они э стали мужем и женой, но когда это все случилось, и когда... Опять же, начались, начали будировать информацию о том, что погибли 18-летние супруги. Я даже не связал это с Аней. Вот, потому что я знал, что муж старше, мужу 28 лет. Но потом оказалось, что и тут для, видно для общественного резонанса, что э, 18-летний звучит э, покруче. Ну, это тоже согласитесь, но режет. Ну кто вот был это... за рулем москвича? Я ну, не знаю не этого парня. Он то ли участвовал в их соревнованиях, то ли не участвовал. Я его наверняка где-то видел, где-то мы встречались. Но кто но он как он, водит, и как, как... И как он водит? Какой москвич? Я не отвечу ни на один Я просто к чему веду. И мне вот интересно еще на одном из акций протеста, даже не протеста, просто акции в память да погибших, активисты собирались, и прозвучала фраза, что... А москвич при желании не сможет развить такую скорость, чтобы стать причиной ДТП. Вот, может ли реально москвич какую скорость он максимально может? Но... Если вдруг ребята, ну вы поймаете... Чисто иллюзор. Тут, тут, разговор и вот эта фраза вообще ни о чем. А москвич шел по пересечению, с какой бы скоростью он ни шел, хотя бы даже 180 км в час, это вообще не играет никакой роли. Вообще никакой. Вот. И просто вопрос, на, какие, на какой сигнал разрешающий он шел. Вот это вопрос. А то, что москвич... Нет, такой москвич, он может быть, был довольно легко доведен до 200 км в час. Ну, довольно легко. Никто этого не делает, потому что сама по себе конструкция ну, очень тяжелая, в общем-то старинная, и эти москвичи уже ну, пару раз использовались в спорте, но ну, на этом их карьера спортивная и закончилась. Ну, обычно эта скорость на трассе он может развить до 160 км в час, но я еще раз повторю, что в данном ну, происшествии ну, абсолютно не имело значения. Понимаете? Тут главное то, что водитель не увидел, я думаю, там и торможения не было. Там, в общем-то, сложный закрытый перекресток, и я уверен, что ни тот ни другой друг друга не видели увидели в последнюю секунду То есть, во всем причина вот эта вот секунда внимания да? Или... не ну, получается что так получается что так и я вот еще раз могу повториться что он обязан был ну в принципе по правилам, по правилам увидеть и остановиться если он не увидел и не остановился ну почему же копы убийцы когда мы имеем вот это нарушение тоже на лицо и по правилам, и потому, что произошло. Как мы можем обвинять людей вот так вот без экспертизы и без следствия, когда у нас черным по белому написано, что он ну, по-любому несет тоже ответственность за то, что произошло. Вот вы говорили, что среди тех, кто у вас учился, были двоечники. Александр Маматюк не был э, тем, кто нет. получал нет. низкие баллы? Нет, нет. В Харькове были очень сильные группы. Дело в том, что мы готовили харьковские группы, и донецкие, и луганские, это областные, из областных городов, из Краматорска, Славянска и других. Я вам скажу, что харьковские очень сильные группы. И Маматюк, я не могу сказать вот отдельно, он мне не запомнился. Я помню, что это сильные были ребята, которые очень Сильно ездили, и ничего плохого, только хорошее. А о наших ребятах, харьковских и девочках, нет, там были некоторые, но ну, они получили свои, ну, то есть они не стали водить. Нет, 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 нет. Их не стали сажать за руль, а те, которые вот сейчас, да, мне сейчас в ответ скажут о а тех, которые совершили аварии. Ну, я говорю, для меня это загадка. Может быть, усталость, может быть, знаете, ломается же, говорю, сознание. Ты был обычный водитель, а тут ты получаешься вот такие Бэтмен, которые совсем... Я не представляю, как могло пройти 4 месяца с двумя авариями и 4, скажем, там, с еще там 5 Ну, я не знаю, это должны разбираться. Вот, другие, по вот, по наверное. вашему мнению, вот какой должен быть оптимальный график дежурств? Вот сколько времени водитель может находиться за рулем? Потому что ну, как бы они же не стоят в своей машине, они же перемещаются, патрулируют. Пусть на невысокой скорости, но внимание же рассеивается, вот, ну, когда этим, они должны меняться. С этим абсолютно все в порядке. То есть и смена 12 часов это те 12 часов, в которые машина ездит. Их двое. То есть они могут меняться в зависимости от того, от их желания и договоренности. Я вам скажу по себе, что для меня лично 12 часов работы за рулем ничего не значит. Это абсолютно нормально. И даже мне, я говорю, я на пару-тройку лет старше вас. Вот. И даже мне, в общем-то, это, ну, если на хорошей машине заставляет только удовольствие. Поэтому э, все они молодые ребята. Я, честно говоря, сам бы пошел бы в полицию, но, опять же, на пару-тройку лет опоздал. Меня не взяли. Но им до 35 лет, так вот, я до 35 лет, ну, 12 часов, поверьте, это абсолютно нормально. А если они с подменой, то есть они меняются, и один, допустим, там сидит на компьютере, проверяет, кого-то пробивает, связывается, второй работает за рулем, это очень нормальный режим работы. И я не думаю, что кого-то бы он изматывал до того, что вот а ДТП у нас бы случилось. Нет, я думаю, что это можно исключить, этот фактор, что они вот устают до того, что... Ну, наверное, надо просто контролировать жестче состав экипажа, чтобы они были равноценны, чтобы они могли и менялись за рулем. Вот. Но это, в общем-то, руководство полиции, я, опять же, к ну, сожалению, это в него все не вхожу. Это все гипотетически. А вот как бы вы оценили в целом ситуацию на дорогах, я имею в виду с движением трансп... спецтранспорта? Это и скорая помощь, и патрульная, и МЧС. Вот буквально вчера да, под апелляционным судом был пикет тех, кто работает на спецтранспорте. Они говорят, что ну, на самом деле в Харькове ужасная ситуация. Работать практически невозможно. У тебя в скорой помощи человек задыхается, да, тебя не пропускают. Они видят, что летит скорая, но... Это культура вождения или это что-то другое? Вы понимаете, это наша общая культура, из которой культура вождения уже как бы выплывает. Нас много лет не учили этому, хотя надо было и э, по каналам, и показывать это, и предлагать в следующий раз оказаться кому-то, оказаться в этой скорой помощи, которая будет вот так вот опаздывать. Мы со своей стороны, как автомобильная федерация, пытаемся поддерживать, ну, поверьте, и ролики публикуем, и... Рали на скорой помощи недавно проводили, когда помогали, у нас был тут слет. То есть мы стараемся, но я думаю, что это должна быть какая-то уже государственная программа. Государство тоже старается. То, что если будет осуществлено то, что нам обещают, что будут там стоять камеры, будет у нас жесткий контроль. Я за контроль, потому что если то, что сейчас, допустим, предлагают развесить плакаты, не превышайте скорость, то да лучше дайте один радар в полицию и вы решите этим вопрос. Но у нас почему-то сейчас вот получилось, что у старых милиции радары забрали, а новой полиции их не выдали. Вот. Поэтому... Ну, давайте, судя, если в правде в глаза смотреть, в Харькове можно здесь с любой скоростью, потому что никто не в состоянии ее проконтролировать. Но ее не надо контролировать. Вот. И потому что скоростной режим у нас 99% процентов ДТП, как и в последнем случае, это превышение скоростного режима. Нарушение будем так говорить. Даже не превышение, а нарушение скоростного режима. Его сейчас у нас практически никто не контролирует. И я бы за то, что после этой передачи схватились. Дайте 10 радаров на Харьков, мы сразу на 10% в тот же день снизим число ДТП. Таким образом а вот все-таки водители, вот после появления новой полиции, вот которая не может, да, как гаишник тормозить кого-то, они почувствовали некую вот безнаказанность. Пока я не остановлюсь, я как бы в зоне комфорта. Тут двояко. Во-первых, полиция тоже тормозит, тоже тормозит, они стараются. То есть у них слишком широкие полномочия, потому что они ездят и на вызовы, они патрулируют я могу сказать что они меня все прекрасно знают и мою всю машину прекрасно знают. но ну, меня уже пару раз останавливали когда я э, не даю я просто ну, по забывчивости повернул на знак и меня остановили и предупредили и, и сказали что меня помнят и любят но, но... надо на знаке смотреть вот поэтому я не могу сказать что полная безнаказанность ну да по сравнению со старыми временами безнаказанность на 90 на 90 вот а теперь мы уже э, Перейдем э, к тому, что да, это плохо. То есть вот без этой палки какой-то у нас народ э, очень стал плохо ездить. Причем вы знаете, что самое страшное, что если раньше э, был красный светофор и стартовал какой-нибудь Мерседес, а сейчас стоит красный светофор и стартуют две ржавые Жигули. То есть, ну раньше были какие-то блатные, какие-то богатые, какие-то. А сейчас все поняли эту безнаказанность, то есть вот еще раз, как говорится, тфу -тфу -тфу, у нас народ все-таки, он э, все равно ездит с достаточным процентом 90, соблюдает правила дорожного движения. Я вам больше скажу, я стараюсь его соблюдать с тех пор, как я стал преподавать полицейским. Я просто стал за собой следить, но мне просто неудобно, чтобы вы мне сказали, ну как это, он днем преподает полицейским и вечером а ведь... нарушает. Вот поэтому Ловит я стою. На живца <связь> своих да, я очагов. стою в очередях, то есть я не нарушаю рядность, Если рядом горит пустая стрелка, я не становлюсь туда. ну рядом, ну процентов 10 из таких именно отъявленных, вот стоит 10 машин, а две из них проезжает. Одна, две. То есть, и как только у нас появится, дадут, ну, как мы говорим, команду ФАС, скажем, полицейским, и право за это штрафовать, потому что они сейчас тоже говорят, ну как, мы его остановим, а как ему доказать? То есть, сейчас все уже мудрые, умные, а как вы докажете? А он говорит, у меня на камере. А вы знаете, что э, цифровая за, запись не является? То есть э, у нас э, одновременно. Но в то же время цифровая запись действий полицейского является да. широким резонансом. Да, к сожалению, вот так вот получается. Так что вы абсолютно правы, вот то, что сейчас исчезла наша ОКГИ, у нас на дорогах, ну и официально у меня нет под рукой этих данных, но наверняка у нас сейчас процентов на 50 увеличилось число ДТП, наверняка. Ну вот, а вы не отслеживали, ну, допустим, грубо говоря, не следили за своими подопечными, да, вот выпускниками, вот сейчас попадание в ДТП, вот наказание за него? Да, вот рай Еленовка, где где вот тоже с участием полицейского сбит пешеход, но там как-то вот ну, тело вы не знаете, движется, а вот тут вот резонанс и сразу вы знаете, я, я, я все. знаю некоторые, да, некоторые случаи, ну, клянусь, каждый случай ну, и мне и преподносится ну, с разных сторон, иногда с, с издевкой, иногда по дружбе. И для меня это каждый раз такой удар своеобразный, в общем-то. И было такое, что у нас пьяного сбили возле вокзала, в районе вокзала. И я тогда посмотрел, это были уже сумерки, это был дождь, и он не на пешеходной перекрестке, а, как сказали, рядом. То есть у нас это слово «рядом» еще, я его не понимаю. То есть должен быть или в геометрической части пешеходного перехода, или рядом это уже все. 20 сантиметров, я считаю, что это «не рядом». А там уже не рядом, а там было там расстояние с метров а сбили пьяного человека, то есть просто, просто было не видно, и я то даже сказал, что ну на их месте мог быть любой, и я в том числе. Ну, и, кстати, их поведение. оправдали, он просто выпал, и ребята его не увидели, они его подсадили на капот на маленькой скорости, причем ну, скорость кетров 40 в час. И я знаю, что в этом случае был суд, их оправдали и все в порядке, то есть все эти случаи разбираются, и вот этот самый такой, наверное. Тот, который будет еще долго у всех у нас. Ну, то есть и сам процесс будет, скорее всего, до -до -до доскональный. Очень хотелось бы просто, чтобы все обстоятельства были изучены, чтобы действительно, Ой. может быть, под давлением общества не только мера пресечения жесткая была, но и разбирательство объективным, экспертизы объективными. Ну, они по-другому, в принципе, не бывают. Вы понимаете, есть в экспертизах, это такая наука, если она будет правильно проведена, она будет 100% проведена правильно. Ее там, там не нарушишь, там не скажешь на черное белое. Там, если тормозной путь, то его измерят. Там, если повреждения, насколько ушли все металлические части автомобилей, это тоже измерят. Скорость ее определят. Там не было никаких 150 км в час. То есть это все наверняка будет абсолютно отражено. Вся эта картинка аварии будет вот так, как мы с с вами сидим на экране ее покажет как Детальный. мультик в в, так, в таком вот изображении наверняка мы ее увидим. Ну, я надеюсь все-таки, что полицейских не признают виновных, потому что еще один одна деталь они же мчались выручать свой экипаж, да. который буквально убивали в Это центре города. По, по, Александр Мамонтюк об этом и на суде сказал, что ну, они ехали на вызов и не просто вызов, не просто. А там была ситуация с их коллегами, да? Ну, вот, для меня тоже дико, что суд не внял, но, с другой стороны, я могу найти это оправдание, что у нас настолько этот резонанс... Но, опять же, этот резонанс вот, сделан всеми теми заявлениями, которые не соответствовали действительности. Вот это плохо, конечно. Вы понимаете, когда нам сразу нарисовали картинку прокурорские, машину ему дали папе. Ну, не вышли она, папе, из машины они выходили, они выходили, подбегали, пытались показать помощь. То есть, ну... Честно, я даже вижу, что, наверное, может быть, кто-то командовал этим парадом и вот эту картинку нарисовали, а потом уже ее выдали на гора публики. Ну, вообще, эту дикость. Ну, слишком много совпадений, вы знаете. Это было настолько прорисовано, И вот сейчас я все вспоминаю, когда э, слишком много обстоятельств были, они все были против полиции. За них было ни одного. Вот вообще все. Ну да, одного. это уже вызывает. И которые потом начали опровергаться, что там супруги... 18 летний что скорость была не та, что светофор никто не знает, что ехали они не на пьянку, ну и так далее, и так далее. И машины у него не было такой, у него негодяй за 100 тысяч долларов, хотя и та машина, которая у папы 100 тысяч не стоит. То есть вот эта вся подборка фактов, ну она очень искусственная, ну нехорошо, мне кажется, что действительно кто-то вот руководил этим сценарием. Ну что ж, ждем объективного расследования всех обстоятельств. Следим за подробностями. Я благодарю вас за интересную беседу. Напомню нашим зрителям, что в гостях программы отражения был Алексей Беседин, президент автомобильного клуба Харьков. Еще раз благодарю за участие в программе Спасибо. Вас за внимание. Всего доброго. До свидания.